Майдан э, демонстрирует непонимание того, что э, существующий строй в Украине исчерпал себя. В Украине существует феодальный или олигархический слой. Но на Майдане не, не было ни одного лозунга, ни одного протеста против олигархов. Э, на Майдане кричат «Долой таких-то политиков!» Но Майдан не понимает, на мой взгляд, то, что придут другие политики и снова станут на плечи тех же олигархов, которые правят Украиной. Этим олигархам принадлежит страна. Я говорил многим активистам Майдана, смотрите в корень. Вот поляки в 80-х годах смотрели в корень. Украинцы сегодня смотрят не в корень, а смотрят по верхушке. 10 миллионов, которые вступили в солидарность с Польшей, наберут хотя бы миллион в организацию нового Майдана, громадскую организацию? В Польше из 10 миллионов 10 миллионов поднимали необходимость реальных перемен. У нас из миллиона, которые вышли на протесты, у нас пока нет двух или трех людей, которые объяснят этому миллиону, какие истинные перемены нужно Украине. Поэтому дело не в том, сколько миллионов выйдет в Украине, а дело в том, сколько среди этих миллионов будет людей, которые поймут, где корень зла развития Украины. Корень зла не в том, что поменять плохого политика на... Другого политика, который тоже станет плохим. А корень зла в том, чтобы убить, уничтожить э, исчерпавшую себя неправильную структуру общества, которая сложилась в Украине. Корень зла не в том, что человек с одной фамилией хуже правит э, Украины, чем человек с другой фамилией. А корень зла в том, что в Польше 80% например, э, управляет, э, управляет экономикой страны мелкий и средний бизнес, а в Украине 80% управляет 8 семей. Вот, вот в чем Украина зла. Поэтому необходимо полякам помочь украинцам сказать, коллеги, вы должны бороться не за смену фамилии, а вы должны бороться за то, чтобы структура экономики Украины стала похожа на структуру Польши. И экономическая структура, и социальная структура, и политическая структура. У -у -у. Вот проблема. Поэтому поляки, поляки называют себя адвокатами Украины. Они должны быть не адвокатами Украины в Европе, они должны быть коперниками. Вот я предложил сейчас в Почтине создать э, э, совместно украинско-польский фонд, который мы назвали бы Вселенной Коперника. В чем величие Коперника? До Коперника считали, что Вселенная устроена таким образом. Есть земной шар, который стоит на трех слонах, а три слоны стоят на трех китах. А Коперник объяснил, как правильно устроена Вселенная. Так вот, э, Польские ученые и политологи знают, как устроена политическая вселенная. А украинские на Майдане все говорят, мы знаем, что все стоят на трех слонах, а три слона стоят на трех китах. Нам надо убрать одного слона, который имеет такую фамилию, и заменить другим слоном, потому что вот второго слона бивни сильнее и хоба длиннее. Так поляки должны сказать, ребята. Нас коперник учил, что Вселенная устроена по-другому. Вы поменяете структуру экономики, тогда у вас поменяются слоны. Вот да. в чем миссия да, да, да. И пропагандируйте, скажите, что вы тоже готовы войти в геополитическое общество Коперника, Вселенная Коперника цель, которая правильно объяснить устройство мира. И в Украине, и в Польше. Да.